вижу. Стихотворение называется «Смотрю я вслед ушедшему себе». Ближе, да? Сейчас. Все та же комната и тот же стол. Из окна видны все те же крыши. Какой-то миг пространство расколол. Вот я здесь есть, и я отсюда вышел. На жизнь свою смотрю со стороны. Измотанный то ревностью, то страстью, не понимая подлинной цены, транжирил время, жизнь деля на части. Как возводил я стены из песка и возрождал их после каждой бури, и думал, что сердечная тоска излечится одним лишь поцелуем. Накручивал и думал, жизнь игра, и прошлое нес на плечах, как ношу, держась руками за прошедшее вчера. Все проще, друг мой, все гораздо проще. И без сомнений, поглядев в глаза судьбе, мечты и страхи растерял в дороге, лишь на мгновение замер на пороге. Смотрю я вслед ушедшему себя. И второе стихотворение. Я люблю открытыми глазами. Я люблю открытыми глазами, ангел мой, мы ходим по земле. Голова с пушистыми вихрами по утрам всегда милее мне. Чистота не в белых одеяниях, мудрость не в канонах прописных, холод лишь в скульптурных изваяниях. Дай мне руку, вместе помолчим. Будь шальной, немного хулиганкой, можешь злиться, выгибая бровь, импульсивно, грустно, даже странно. Если очень надо, сквернословь, будь простой, будь сложным, будь собой, наполняя жизнью каждый миг, автором историй и героем, самой интереснейшей из книг.